Сусіда, підходьте, хто хоче дбати злого сусіда. На площадки, коло площадки не хочете, ну нехай кров п'є з вас. Не хочете не мати. Так, А ну це ось, пожалуйста. Це від бідності, всі хочуть багатими стати. А це ще що в нас? Ага. Підходьте, підходьте, от порчі дом'я! Вы не знаете, что в доме все портят вам все, в кабинетах. Итак, от Польши дома насыпаю соли в жмене. Подходите, кому соли? Девчата, давай и посыпайте по площади. И тогда будет все хорошо. Протягуйте руку, подходите. Молодежь, а ну давайте, помогайте. Давайте, дети, подходите. Посыпьте площадь солью, чтобы было у нас хорошо. Посыпьте площадь, посыпьте. Давай, давай, посыпайте. Отпорчи в доме, посыпайте, посыпайте, посыпайте. давай. Ой, хорошо я. Люди добрі, почався концерт. Подивіться, який гарний. для дітей, відклон. Омельки і карамельки Масляний хоровод. Веселе поло і обряд спалення опудала масляний. Чудовий зимовий настрій. Шалювання та куштування рум'яних лінків. Осишайте веселіше Тамасаня. Сегодня у нас праздник. Праздник очень серьезный. Последний день масленицы. У природы нет плохой погоды. Сегодня, Сегодня по просто... вашему настроению понятно о том, что мы этот праздник с вами встретим на высоком, веселом, позитивном уровне. Завтра начинается великий пост. Начинается серьезная подготовка к весенней работе. Сегодня мы провожаем зиму и, по сути, встречаем весну. Весна всегда приятное ощущение, всегда много работы, и мы, депутатский корпус, исполнительный комитет к этой работе готовы. Я от себя лично, от депутатского корпуса, от руководителей предприятий всего города. Искренне вам желаю всего самого доброго. Сегодня день прощения. И я прошу, если что не так, простите меня. Простите друг друга. Улыбнитесь. Посмотрите на своих детей. У нас прекрасный город. Здоровья крепкого, успехов, достатка, тепла в ваших душах и в ваших домах. С праздником, дорогие горожане! Дорогие братья и сестры, приветствую вас в таком многолюдном собрании, отмечая кульминацию всей масленицы, всей сырной недели, прощенное воскресенье. Это давняя традиция еще из дохристианских времен, и особенно в христианстве, в нашей православной вере, оно обрело духовный смысл когда всю неделю, уже воздерживаясь от мясной пищи, эту сырную неделю, мы ходим друг к другу в гости на блины традиционные, вареники, устраивается гуляние. И все это для чего? Чтобы мы сумели простить давние... Напитки.